Игорь. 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 Я чё ж говорю, нахуй, маска нужна, просто, бля. Игорь. Игорь исчез. Игорь исчез. Вот. Чтоб ты понимал, он приехал на парковку на армейском финике, вышел просто и пошел. Нормально Игорю на армейском финике приехать сюда? Я сейчас на него типа напишу там этому Лене или Алишеру, его типа откинут. Ой-ой-ой. А ты крыса еба получается. Фу, тебя Игорь, нахуй не надо. Игорь. Тебя, блядь, Я короче на тебе. Давай. Крыса форумная. Ой, я сейчас отлетишь, кажется. Как таки? Ой-ой, капец, отлетаете, блин. Как же вас жалко. Кто? Как же вас жалко, офигеть, боже. Как можно быть Сука, такими кошара, блядь. косыми? Ебаная, блядь. Давайте. Хули ты На, такое видео хорош вообще, включаешь? крутой чел.